Это хорошая BMW. Это огненная BMW. Это охренительная BMW. Это сногсшибательная BMW. А что это за модель? Это 428i а в кузове Гран Купе. Не путайте, не Гран, да и большое купе, а это Гран Купе. Это когда четырехместный кузов, четырехдверный вернее, с дверками без арок. Пошли покажу. Пошли. Давис, Вот так вот берешь, открываешь, стеклышко опускаешь и арочки нету. Сзади берешь, открываешь, Ай, стеклышко красота. опускаешь, и арочки нету. Также у нас задние, задняя ляда открывается вместе со стеклышком. Просто не смотри на бардак, рабочая обстановка. Открыл, закрыл. А какого она року? Вона 15-го року, в ней идеальнейший стан, в ней куча допив, карбон, там, о, этот скажи мне, черные диски. Потом мы за... А что мы еще сделали? А объем тут двигуна який? Двухлитровый. Двухлитровый? Ну. Завода было по стоку 241 лошадиная сила, сделан сток поставлен нулевик, сейчас расчетные 270 лошадиных сил. Ага, ну мощно, короче. Короче, здесь комплектация просто охренеть. Это то, о чем я тебе хотел сказать. А цена. Харман Кардон, Рикара, черный потолок, пушка, бомба, яхт, петарда и всего лишь за 15. А, ну нормально. Ну, дякую, дякую. Да.